Добрый день, 6 мая, Ленинградская область. Небольшой обзор участка, что изменилось за эти дни. Смотрите, это вишня, она собирается зацветать. Но у нас холода. Сегодня днем, правда, 13, но ночью обещают до 5. Завтра днем 8 обещают, а ночью 3 градуса. Может, еще будут и заморозки. Так что не вовремя она собралась цвести. Итак, тюльпаны на бутонах. Здесь под забором, и они цветут позднее. Так, здесь тоже. Вот тут вот тюльпанчик один раскрылся, но он что-то там спрятался. Тенечек. Это ботанические тюльпаны. Так, дальше идем. Яблони еще только собираются распускать цветы и почки. А вот слива за соседним забором уже, смотрите, распустилась. Жалко эту сливу, нам придется ее спиливать. Мы собираемся менять эту часть забора, убирать сетку, ставить лист. Она проросла сквозь сетку. Выросла она за забором, зашла сюда, опять ушла туда, туда. И там она и растет. Можно, конечно, аккуратно освободить, но она все равно на границе. Не знаю, получится ли ее спасти. У соседа там стройка, но только купили участок, поэтому у него там благоустройство идет. Так, дальше. Сегодня появились первые цветочки на спирейке. Это спирея серая Грейпшейм. Смотрите, красоточка. Еще не полный распуск, только начало. Так, на этой клумбе пока ничего. Я купила себе опять медуницу. Не знаю, что будет. Вот, думаю, цветонос тут есть. Вот здесь вот он. Думаю, может быть, его удалить. Она сидит, как сидит. Пока приживется, думаю, что цветение ей в пользу не пойдет. Конечно, хочется посмотреть, как она будет цвести, но медуница и есть медуница. Ничего там нового не может быть. Так, вот это у меня туя без названия, покупала как Plant Mix. И удачно я ее пересадила. Здесь она себя чувствует прекрасно. Вот эту ткань надо убирать. Там была яблоня спиленная 3 года назад. Уже можно что-то туда посадить. Так. После зимы у меня здесь было осенью посажено флокс шеловидный, но он у меня засух. Вот осталось что от него. И это я досадила уже свеженькие, новенькие. Так, камнеломка белая и красная прижились, перезимовали. Здесь хоста начинает выглядывать. Вот уже пустила свои клювики. А здесь большая хоста еще не выходит. Но она позже, скорее всего, будет. Так, идем дальше. Здесь под сливой, смотрите, дикие у меня тут цветы мускари сами по себе. Лук этот гусиный. Слива тоже на бутонах. Бутоны есть, вот они видно, но еще не цветет. Как всегда, бутонов много, цвету будет много, она будет вся белая опять, наверное. Но будут ли у нас заморозки, неизвестно, поэтому все еще впереди у нее. Так, пиончики, так, ирисы сибирские. Так, гортензии еще рано, вот они только еще видно. Так вот начали распускать почечки свои. Лаванда вышла из зимы более-менее. Вот здесь часть чуть-чуть подсохла, а тот куст более-менее сохранился. Розы я уже обрезала, и они пускают побеги уже. Вот начали расти. Дельфиниум вообще рано стал расти. Я его осенью пересадила на это место, но вот он уже такой большой. Все морозы выстоял. Не знаю, как дальше будет. Если будет сильный мороз, может подмерзнуть.
Вот эта роза, живая, вон там почки. Я думала, она погибла у меня. Ничего. Так, здесь тоже почечки есть. Здесь вот еще лаванда. И вот эта роза лучше всего выглядит. Там видно будет. Здесь у меня такой красивый островок. Здесь расцвел у меня первый тюльпан. Вот он. Сейчас он закрылся почему-то. Цветут нарциссы. Отцвели нарциссы. Здесь был очень красивый нарцисс. Он уже отцвел. Вот эти желтые тоже уже все доцветают. Вот, распустились, зато вот эти белые простые нарциссы. И начали цветение махровые. Вот. Ну, вот здесь он не очень красивый, но дальше будет, покажу лучшие экземпляры. Здесь пионы. Надеюсь на цветение. Тюльпаны. Были вроде выкопаны все, но все равно кое-где вылезли. Перезимовала астроальпийская. Сколько посадила осенью. Здесь вот 5 кустиков вокруг гортензии. Гортензия, по-моему, была тоже живая. Самарская Лидия. Совсем маленькие. Так, здесь гортензия тоже поларбир. Были росточки, не знаю. Сейчас ничего не вижу. Солнце светит. Так, здесь тоже 1, 2, 3, 4, 5. Все 5 живые. Вот тут гортензия живая. Вот видно. Вот она. Так, идем дальше. Так, на этой клумбе мускари цветут. Все потихоньку выходит после зимы растения. И вот тут мне нравится, как цветут нарциссы махровые. Причем они выросли прямо у меня. Это сентябрики. Только астра, как называется она. Но она такая низкорослая. Цветет осенью такими цвет фуксии, наверное, такими. Малиновый цвет цветочками. Так, дальше. Дароникум начинает уже свои бутончики. Первый цветочек вот уже начинает распускаться. Вот нарциссы отсюда красиво видно, какие они. Так, ну и здесь в этом году у меня бадан зацвел первый раз после 3-летней посадки. Вот он, видно. Примулки, красотки. Вот это высокая примула. 1 желтенькая и 2 таких бордовых. Причем цвет немножко отличается. И там ушковая. Также тут опять нарциссы. И с той стороны сейчас я подойду. Вот, смотрите. Примулки тоже разные. Простые, обыкновенные. Эти росли тут. В общем, росли тут. И эти мне давали когда-то. Тоже разрослись. Я их уже делила. Собирается цвести камнеломка. Вот. Бутончики. Это красная, а там вот беленькая. Ну, везде мускари. Они везде. Алиссум скальный. Это же будет желтого цвета. Многолетний. И он у меня вот только 2 кустика или 3 сохранилось. Остальные все погибли. С этой стороны елочка коника. Смотрите, сколько молодой поросли у нее. У нее макушка немножко подгорела. Но вот она обрастет, видно. Вот это все молодые почечки. Будет зелененькая. Так, тут у меня нарциссы еще на бутонах и тюльпаны желтые. Вот эти простые. Тоже тут росли они. Были, как говорится, на месте и остались. Здесь примула мелкозубчатая, она в этом году не очень хорошо, конечно, себя чувствует. Очень низкие цветоносы, обычно высокая она. Вот какая есть. Тут тоже бадан. Вот он, красавец. Маленький нарцисс. Это нарциссы по несколько цветочков получается на цветоносе. Такие миленькие. Вот. Рододендрон так все жду я, когда он зацветет. Может и не зацветет, не знаю. Ну и гиацинт, запах просто обалденный. Стою и нюхаю. Он сильно разросся у меня, этот куст. Очень красивый.
Надо его будет делить, потому что ему тут уже будет тесно. Цветение будет плохое. Ну так, больше ничего у меня не цветет. Здесь можжевельники. Ну и все. В общем-то, ничего такого нового нету. Там кусты. Смородина красная уже на бутонах. Крыжовник и черная смородина. Вот насчет груша там еще не знаю. Плодовый сад у меня такой бедненький, несколько яблонь и одна груша, которая все болеет и никак не хочет у нас жить. Чеснок, вот он опять желтеет. Очень жаль, конечно. Вчера подготовили 2 грядочки первые. Так, клубнику уже я обрабатывала. Тут 2 грядки подготовлены, но не до конца еще. Так, обложили сегодня навозом кусты. Да, смородина цветет. Вот, видно. Ну, а черная тоже на бутонах. Вот, видно. И вот груша. Я не знаю даже. Вот как она. В прошлом году у нее был бактериальный ожог. И я ее лечила. Не знаю, что будет с ней в этом году. Ну вот она только листочки раскручивает. Как у нее бутоны себя выглядят будут. Но я пока ничего не вижу. Походу она в этом году тоже цвести не будет. Ну вот. И все, в принципе. Все, что я хотела вам сказать. Еще цветет очень мало. Холодно. Еще холодно. Еще обещают у нас дожди. Так что ждем тепла. Всем всего доброго. До новых встреч. Заходите на канал.